Ребята, всем привет, с вами Умна Злоклоун, и сегодня мы с вами играем самую страшную игру под названием Метель. Да, мы будем его проходить, да, это самая страшная игра, короче, да, это маньяк, и мы должны его, короче, пройти. Да, мы выбрали с вами какую-то странную маску, он называется Садист, выглядит очень жутко, да. Да, выглядит очень жутко. Слушай, пацан, у тебя есть что-нибудь там ну, чтобы ты поставил лайк и подписался, позвал своих людей, чтобы посмотреть, поржать. Да, лучше посмотрите, ребята, подписывайся на канал и ставь лайк. И мы продолжаем играть в эту игру. Вот-вот. Собака! Собака, иди спать! Да сейчас подожди, бабка, сейчас. Я ничего не понимаю, просто иди спать, скотина такая, блин. Убери свою штуку с глаз, иначе глаза выжигешь. Да сейчас, блин, подожди, бабка, чё ты сразу пристаешь? Короче, ладно. Мы начинаем играть, короче, вот, мы начинаем играть. Мы проходили Алана, Эмили, и у нас появился Перс. И его зовут Юджин. Да, тот чувак, который попал в какую-то страшные вещи, то, что рассказывает. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Ну чё, собака пьяная? Будешь знать, кому попало дверь открывать? С детства учили родители, что нельзя дверь открывать незнакомцам. Нельзя, понимаешь? Ты тупой дебил, ты уже большой конь, а ты уже не знаешь эти правила. Тупо посмотрел в глазок и увидел, кто там стоит. Ой, собака тупая, надо было взять и позвонить жене, прежде чем открывать дверь. Да, бабка, вещи правильно говоришь. Закрой рот, скотина. В общем, вот, начинать надо нормально. Опа, ребята, мы только что знаем, что мы здесь находимся в каком-то сраном сарае. И мы даже не знаем, что мы должны... Ну ладно, была не была, ребята, мы должны с вами что-то здесь делать. Я не знаю, кто, что это за комната, куда она ведет. Ящик обмотан скотчем. Что делать? А? Ребята, я не знаю, что делать. Собака тупая, быстро соберись, собака, соберись. О, ящик. А там ничего нету. Эх, прикол. О, досточки. А эти? О, отмичка! Я нашел отмичку, ё-моё. Отмичка. Ура, ребята, я открыл. Ура! Я открыл дверь. Я дверь открыл. Вы что, серьезно? Вы серьезно? Замаскировали? Смотрите, ребят, замаскировали. Капкан положили. Ё-моё, куда же мне идти, да? О, еще один капкан. Да вы прям умные, прям, я не знаю, вот. Скотина такая, быстро собери свою волю, кулак и прошел быстро эту игру, иначе я тебя в мусорку вышвырну. Да, сейчас подожди. Там какой-то ключ лежит. Надо валить отсюда, надо валить. Скорее, скотина, он тебя убьет, он алкаш, он такой же худший, как Сидорович. Он только больше фигарит, водяры и, конечно, пиво тоже, да? Да. Вот ты скотина такая, закрой рот вонючий, иди отсюда, тебе нельзя пить. Кыш. Так, ладно, ребята, тут, а ну заткнись. Вот он, самое страшное чудище смотри, чудище мусорное. Вот она ходит тут. У него на лице какая-то маска лежит противогазочная. Садист, настоящий садист, ребята, что вы хотели? Так,
Ну, вроде бы все на месте. И такой красавчик пошел такой, видишь ли. Весь на понтах, весь на крутах. Вот это я понимаю. Мужичара такая, же маска, да? Я чуть дверь не открыл, понимаете? Я чуть дверь не открыл перед его уходом. Ну, если он, конечно, это увидит. Итак, что мы тут делаем? Что нам надо сделать? Нам нужно рассмотреть, ознакомиться. Топор без рук. О, мы взяли с вами метлу. И да, если метлу не положить, то мне кажется, что эта собака вонючая доберется до нас и убьет. Я не знаю, как эта игра устроена, но мне тоже интересно. Вау, смотрите. О, нож! А можно его зарезать, этого маньяка, или нет? Блин, почему нельзя сразу убить его и убежать? В чем? Зато не надо тебе головоломочки решать. Зато тебе не надо это, ну сразу же, блин. Так, я так понимаю. Я знаю, для чего нужен нож. Может, собаку зарезать? Не-не-не, я не живодер, ребята, я не живодер. Ты чё, уродская? Ты чё, хотел собаку убить? Ты чё, собака лучший друг человека, а ты еще хотел убить его? Ах ты ж гадина такая, быстро решай вопрос. Куда деть ржавый нож? Яблоко порезать. Я тебе сейчас нос порежу, дурак, быстро решай. Ладно, вот скотч. Да? Я беру нож. Да? Я режу. Молодец. Сразу бы додумался, видите? Видите, как надо изображать? Это же не головоломочка сразу. Есть какие, блин, а? Ну посмотрите-ка. Вообще обленились, не могут нормально. Вот молодежь поехала. Куском говна прям нахавала, блин. Все. Да. Чё дакаешь, баран? Так, а что такое? Если вот так сделать. Блин, он закрыт на ключ. Ну ладно, я сделаю так, короче. О, ребят, смотрите. Ладно. О, колбаска. Съесть колбасу? Да. Как вкусно. Так, что еще можно сделать, а? А что тут можно сделать, а? Скажите мне. Старая дверь. Она не открывается. Интересно, ладно. Давайте посмотрим, что тут можно еще сделать. Это же камера, верно? Мы же можем... Капкан. Так, окей. Вау! Смотрите, ребята, это очень знакомое место. Ванная. Ребята, это точно знакомое место. Как классно, слушай, ё-моё. Блин, главное на капкан не наступить. Вот и собака такая, вот смотри. Это дыра, тебе надо заглянуть туда, смотри. О, чё, кот? 308. Набирай быстрее, пока время идет. Да. Точно, тетя Зина. Как же я не догнал. Да, еще надо свет отключить, чтобы маньяк не запалил. Я же знаю, как игра была устроена в начале игры. Когда мы играли за Эмили, там было вообще страшно, а когда за Алана, это вообще было ужасно. Но теперь мы знаем, что мы будем с этим делать. Так, у нас есть код 308, да? Так, что это за ящик? Да, ребята, это же код, надо набирать туда. Ну-ка наберем 308, открываем. Так, мы получаем кусачки, это самая лучшая вещь. Что еще можно здесь сделать? А может кусачка применить на эту штуку? Не, вряд ли, ребята. Так, а что тут у нас? Я это не смотрел, блин. Опа, ребята, я что-то открыл. Ой, надо метла, надо метлой брать. Ё-моё, надо закрыть, ребята, меня сейчас спалит, это жесть. Отключаем свет. Быстро. Быстрее, баран, он тебя убьет. Все, я в домике. Меня никто не трогает. Ага. Так, отлично. Что-то вообще ничего непонятного. Он что-то пытается зайти сюда, да? Так, ну вроде бы все отлично. Давай, чувак, давай. Че давай, нормально же все, я же все там закрыл, там не открывал. Че там? Метла!
Жесть, пацаны, но мы живы. Ха-ха-ха. Метлу повернула. Ну ничего страшного, ребята, все нормально. Главное, что все отлично, да? Так. Ну ничего, мы прорвемся. Так, ладно, сейчас. А вот какой-то... Ай, бля! Вот ты дебил тупорылый, там же это. Сейчас шпалят тебя, вали отсюда. Подожди, а я закрыл за собой? Блядь. Я забыл свет отключить. У меня 7 секунд, чтобы... А я ничего не забыл. Холодильник закрыл. Все нормально. Ой, я не понимаю. Пацан, тебе хана. Почему? Ты что-то забыл. Да ладно, сейчас посмотрим, что там я забыл. Колбаса! Колбаса! Я не ел твою колбасу, это все, это не я, это кот! Нет, это собака съела! Нет! Нет, где моя колбаса? Колбаса моя где? Нет! Нет, колбасу сожрал. Ай, за что меня ты избил, дядька? Я же не виноват. Ну я же не знал, что твоя колбаса будет. Ну зачем, дядька, за что меня ударил? Я же голоден, ну зачем меня ударил? Ну бывает человек голодный там, да, ты меня ударил, тварь. Ненавижу тебя, мусор. Все, я буду тебе по шее давать. Эх, ладно, ребята, ну что поделать. Дядька ударил, ну чё, зато похавали, мы теперь сытые, да, Бобик? Бобик, как дела? Чё там стоишь? Бобик. Так, я не знаю, что тут делать. В принципе, и нам не так ясно, что мы должны тут делать. Сейчас главное быть начеку. Смотрите, ребята, я что-то там вижу, что-то там лежит. Ну ладно, не в том суть. Мы должны что-то с вами делать. Загадка от Джеку Фреску. Что мы же делали? Ага. Мы получаем галочный ключик. И для чего? Так, давайте-ка поищем. Мы что-то с вами видели вот здесь. Ага, болтики. Болтики открутить. О, я знаю. Я люблю головоломки. Мы захватываем с вами ключ. Чтобы не спалиться от маньяка, мы берем с вами крючок. Так, куда его пихать? Так. Так, подожди-ка. Мне кажется, что здесь. Вот эту штуку, да? Открывайся. Красный цвет и красный глаз. Что-то совпадает. Давай, открывай. Не открывается. Не открывается. А, эта штука, ну-ка. Подошла, ребята. О, мы какую-то еще ключ подобрали с вами. Так, на всякий случай. Как эту штуку поднять? О, зашибись. Подняли штуку. И направляемся с вами. Куда направляться? Я не знаю, ребят, прикиньте. А я колбасу съел. А я сытый, я довольный. Так, Бобик там стоит, но это и нормально. Ничего нам не сделает. Он вообще добрый у нас, да, получается? Надеюсь, без подвохов. А тут же рубильник! Ой-ой-ой. Ой, мы с вами ключ нашли. Че еще? Надо вылезть отсюда. Блядь, надо вылезть отсюда. У меня же 17 секунд, а я дверь не закрыл. Ой-ой-ой-ой. Это дядька меня убьет. Эй, дебил, быстрее, он тебя уничтожит. Надеюсь, все нормально. Нет, не надо. Не убивай, дядька. Я же знаю, что ты добрый. Но не надо там до мелочи докапываться. Что я забыл, а? Ой. А я ничего не забыл. Ну я какие-то ключи там подобрал, я не знаю, и все. Блин, он не доберется до меня из-за ключей. Не надо. Ура, наконец-то. Хорошо, что не метла у меня в руке, а то иначе по шепы получать я стал, блин, а. У него же одна жизнь, да?
Слушай, ГГ, ты там нормально у тебя все? Ну, наверное, нормально, я не знаю. Мы взяли с вами ключи, и это топ. Я больше не открою эту дверь никогда, ребята, вы знаете. Я сейчас спалюсь, и все, мне кама. Так, а куда эти ключи пихать? И, блин, надо свет включить. Блин, я всегда забываю за собой цвет отключать. Это вообще что-то не то. О, красное вино я хочу пить, ребята. Кто хочет пить? Сладкое такое, насыщенный вкус, слушай. Так. Ну, вроде бы здесь нормально. А мне показалось, что сзади меня кто-то есть. А, закрыт на ключ. Ну, блин, с кем не бывает, ну ладно. Вырубаем с вами свет на всякий случай, иначе говоря, что-то произойдет не так. А, щиток закрыт. Ну ё-моё, ну что такое? Ну как? Ну почему постоянно звонит эта чертовая дверь? И куда мне его пихать, кстати? Вот куда? Куда мне этот ключик пихать? Ой, блин. Бобик, успокойся. Я просто так погулять решил. Ну, чё ты, а? Докопался. А ну, заткнись. Заткнулся. Тут ты как обращаешься с Бобиком? Он тебе что сделал, скотина? Неблагодарная. А? Так, погоди. А? Что не так? Ну, тебе показалось, а Бобик просто хотел поиграться с кем-то. Ну, с кем-нибудь. Ну, ладно. Вали отсюда. А, кстати, мы с вами шкафчик не рассматривали. Что это? Опа! От него ключ подошел. Ну-ка, что там? Деревянная рукоятка! Вау! Какая класс! Какая клевость! Ну надо же, без рукоятки мы бы сразу бы с вами ничего не сделали. А вот и топорик. Топорик. Давай забираем топор. Блин, а назад на топор же можно положить, нет? Почему нет, блин? Ну, блин, ладно. Но нам хана будет в любом случае, ребята, почему-то. Мне кажется, что... Так, а вот старая дверь. А что можно с топором делать, ребята? Можно срубить что-нибудь? Или что? Может, собаку тоже так прибить? Ну, я не знаю, ребята. Ой, бля, я дверь сломал. Ай. Блин, ребята, а маньяк меня не убьет за то, что я сломал дверь. Блин, я не знаю, ё-моё. Ну что такое? Ну что такое? Ладно, надо валить назад в клетку, иначе говоря, нам будет хана. Ой, блядь. А я ничего не забыл за там ключи, там дверь, там. Все нормально. Ну хорошо, что я там не отключил свет, иначе было бы хана. Ладно, мы с вами добыли топор. Это правильно. Мы добыли с вами топор, и это клево. Так. Эй, маньяк. Салам алейкум. Дай мне похавать колбаски, я тоже хочу похавать. Ну, ты меня ударил, а зачем? Погоди-ка. Что там осматриваешь? Что-то здесь не так. Что не так? Вроде всё на Ребята, а вы не знаете то, что у нас есть короче, у нас есть топор, и он не видит, что у нас он есть. И как ГГ его прячет, я не знаю. Ладно. Ладно, пока ты пошел пить пивко, я буду рассматривать варианты. Ха-ха-ха-ха. Он даже не заглянул сюда, ребята. Он даже туда не подошел. И не проверил, что тут сломанная дверь тут делает, а? Так, что мы здесь делаем? Ага, комодик. И мы нашли самый ключ. Замечательно. Так, что тут? Мусорка. Тазик. Какая-то вода тут. А это пробка. Я ничего не буду с этой пробкой делать. Иначе нам хана. Хана нам, понимаете? Хана! Так, отлично. Вот это я понимаю. Вот это работа просто. Вот это я понимаю. Давай, рули, умный злой клоун, давай. Да, сейчас, пацан, подожди. Ща, давай, рули. Эй, ты, Сидорович, алкаш конченый, быстро иди отсюда. Он здесь важные дела делает. Ребята, мы отключаем с вами... Вау, мы отключили с вами этот рубильник, короче, где вот это звенит. Ой, как красота. Сейчас мы зайдем в эту дверь.
Так, а вам не кажется то, что собаке пофигу? Ха, капец. Ладно, не будем трогать эти шкафы, будет... Так, ладно, пускай так и будет, короче, шкаф, иначе спалит и будет палить нас. О, Отличное место, чтобы спрятаться. да, здесь можно снять его, спрятаться. Офигенная идея, конечно. Но как он нас найдет? Так, мы взяли с вами ключ. Так, опа, я стул подобрал. Ах, прикол. Так, а куда этот ключ пихать, а? Блин. Песик, не надо, не трогай меня, не надо, не надо. Песик, ты же добрый, ты зачем меня? Зачем на меня лаешь? Я же тоже как человек, нормально. Меня просто псих похитил, а он меня обижает. Так. Куда мне стул пихать, ребята? И, кстати, я не был наверху. Сейчас мы глянем. Блин, нифига не видно, ребята. И тут, кажется, нужен свет. А и там лампочки нету, кажется, да? Блин, придется лампочку найти, ребят. Может, здесь лампочка? Не-не-не, кажется, не тут. Он здесь работает. И палевно будет, ребят, палево. Ладно, придется с вами лампочку найти. Ну, надо же. Кажется, лампа нужна. Так, а может тут лампочка? Опа, а вот точно лампочка висит. Давайте возьмем ее. Надеюсь, маньяк не зацепится за нас. За то, что мы лампочку взяли у себя. Ну, иногда он тупой. Что поделать? Блин, ребята, сыкотно. Ой-ой. Блин, здесь нету ловушек. Но я свет здесь включать не буду. Так, у нас есть стул. Стул можно обратно положить. Он нам нафиг не нужен. Так, вообще, блин, прикол. А, да, точно, свет включить. Хотя нет. Куда мне пихать этот ключ? Ну-ка, давайте проверим. Так, я на всякий случай закрою дверь. Если что-то вдруг будет палево. Так. А, я, кажется, вспомнил. Здесь, кажется, вот эти ящики есть, да? Вот оно что, Михалыч. Так, ну что тут у нас? Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час. Как вдруг стянулись тучи в небе, погас огонь костра. Из-за дождя исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбака. Чё? Я нифига не понял, ребята, я не понял, а типа что, типа вот. Ну-ка, а может вы дайте загадки всякие, ну-ка. Ну-ка, а тут ничего не изменилось. Опа, вопросительный знак. Что это значит? Опа, оно исчезло, ребят, смотрите. Да ладно. Прикольно. Ладно, я сделаю так, потому что иначе маньяк додумается, что кто-то тут рылся в ящиках. Это снова ты. Вот это я понимаю. Вот это я понимаю, да. Ты когда-нибудь пройдешь эту игру или нет? Сейчас пройдем. Так, надо вырубить свет на всякий случай. Ничего оставлять здесь нельзя. Так. Собака же добрый, да? Добрая собачка, ощущай. Так, интересно, что тут? Вот тут какие-то игрушки. Здесь велосипед чей-то, да? Ладно. Какой-то генератор. Но я трогать здесь ничего не буду.
Так, ну а что тут делать, ребята? Может, топором чем-нибудь разбить? Хотя нет, что-то вообще нифига не понятно. Ребята, он светится. А это что значит? Я должен пробить его штопором? Хрупкая база. О, топор. Может, топором? Ой! Ой! Ой, бля! Ой! Ой-ой-ой! Точно, свет отключить. Блин, вали быстрее, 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 Вася, быстрее. Сейчас он нас палит, блин. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Блин, придется все переигрывать, наверное, да? Я что-то там, какие-то ошибки сделал. Блин. Блин, не надо. Вот собака такая, вот смотри, вот что ты там наделал, а? Я ничего не наделал там, тетя Зина, это бред полный. Вот-вот. Ой-ой-ой-ой, как страшно, ребята. Ну я там вроде нормально поправил в ящиках. Ну чё там он туда зашел? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Да, все нормально, чё ты? Вроде всё. О, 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 о. Я чуть не обкекался, когда он там в ящиках смотрел. И ух, капец, ребята, ставь лайк, если ты тоже испугался, иначе придется переигрывать, потому что мы сделали два тупых момента. Первое, мы забыли получить метлу. Второе, мы съели его колбасу. Но вопрос, как он не убил нашего главного героя? Капец, я вообще в шоке. Ну ладно, у нас, наверное, последняя жизнь осталась. Но это ничего. У нас есть штопор и какая-то штука. Так. Маньяк какой-то тупой, ребята. Он сюда не зашел, главное. Так, штопор, давайте. Уберем пробочку. Ой, моча пошла. Вот тебе скотина, зачем ты обоссал весь пол, а? Я же сказала не трогать. Да я не трогал. О, металлическая рукоятка. Интересно, а к чему она присоединяется? Ладно, давайте здесь вырубим свет. Мы здесь вырубаем свет. Так, а для чего магнит-то? Я чуть не понимаю. Ладно. Так, хорошо, отлично, ребята, просто зашибись. Рукоятка, колодец. Колодец, дай воды напиться. Колодец, дай море воды. Так. Опа, что-то он вытащил. Ключ. Замечательно, ребята. А ключ к чему применяется? Бобик, как ты думаешь? К чему она применяется? А? Да ему вообще пофигу, ребята. Даже собаке пофигу на маньяка. Бедная собака, я бы его отпустил. Но нет, он бы нас загрыз бы в любом случае. Так, свет мы врубаем. Какая-то клетка птичья. Опа. Что это такое? Ну-ка, если открыть чемодан. Ну-ка, будет работать. Так, опа, что-то открылось. Веревка? Да ладно. У нас есть веревка. А зачем? Так, ну-ка, подождите, давайте попробуем. Оказывается, мы можем закрывать его. Да ладно. Хах, прикол. Собака, привет. Ты дашь мне выйти? Моя нога! Что за шум? Ой, я спрячусь. У меня есть веревка. Шанс есть. Я спрятался. Я его закрою, ребята. Ребята, я его сейчас закрою. Я заскамлю мамонта. Точнее, маньяка мамонта. Вот. Сейчас он сюда придет. А ну заткнись! Надо заберечь его, когда он поднимется на чердак. Решил поиграть в прятки! Попался!
Попытка номер 2. Вот ты балбес, не мог нормально пройти игру, вот баран, а. Извиняюсь, ребята, я думал, он уже забежал, блин, я хотел по-быстрому. Так, ладно, ждем. Беречь его, когда он поднимется на чердак. Аж я запаниковал, блин, в этот момент. Решил поиграть в прятки. Давай. Все, валим отсюда. Вали, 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 вали. Не открой, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Конченая собака, отстань. Это побег. Ура, ребят, я сбежал. Я сбежал, ребят. Я сбежал, ребят, я сбежал от маньяка. В смысле? Ага. Ребята, это пройденная игра. Ну что, ребята, спасибо за просмотр, ставьте лайки и, конечно, подписывайтесь на канал. Давайте, ребята, иначе я вам пирожками угощу. Давайте, давайте, подписывайтесь. И всем Пока. Да.